Меня зовут Наталья Волошка. Я представляю проект школы искусств Волошка Мьюзик Хаус». У меня была идея создания школы. И я поняла, что мне нужны знания. Программа Creative Enterprise Ukraine создана именно для творческих людей. Сделать бюджет и план, и все это систематизировать нам трудно. За четыре дня я написала свою программу, с четким планом, с четкими цифрами, заданиями, исполнителями. То есть я вышла за неделю и поняла, что я открываю свою школу. А дальше вообще все произошло как в сказке. Выпускники программы Creative Enterprise Ukraine имеют возможность поучаствовать в конкурсе печи Я выиграла менторскую сессию. У нас идет работа. По масштабированию нашей школы мы хотим открыть филиал. Но я не знаю, как люди открывают сеть. Мне этому надо научиться. То есть планы у нас очень большие.